Всем привет, с вами Дэн и одна из самых больших коробок на обзоре. Geia Watches. Давайте смотреть. Значит, ребята говорят, что эта линейка посвящена космосу. И вот так вот здесь такая большущая коробуха. Что внутри? Открываем, смотрим. Здесь космонавт или тайконавт, да, если мы говорим про китайцев. А Geia, естественно, китайский, да? Производитель. Так, значит, раз, все убираем. И у нас здесь инструмент для укорачивания браслета, замены ремешка. У нас здесь тайконавт. Вот такой вот. Довольно тяжеленький, слушайте. Сейчас надо открыть и посмотреть. Ха-ха, прикольно. Слушайте, ну вот первый раз на моей памяти, что была вот такая еще фигурка. Можно как зеркало использовать, как мне кажется. Ну, прикольно. Можно разукрасить, например. Ну, хотя, в принципе, в белом же положено, да? Ну, так что... Ну, короче, интересно, интересно. Ничего вроде нигде не открывается, да? Ну, такая фигурочка у нас в комплекте. Ого! В комплекте 2 ремешка. Вот это я... Вот, кстати, это правильно, потому что каучуковые ремешки хочется разные пробовать, хочется использовать. А у нас в базе здесь идет браслет. В базе идет браслет и есть еще... Тряпочка, да ё-моё, сколько тут всего. Сколько всего. Карточка, и я так понимаю, что вот это у нас идет уже инструкция. Так что комплектик-то богатый. Комплектик богатый. Больше всего меня радует, что здесь аж целых 2 ремешка. Ну, мы коробочку сейчас уберем, часы распакуем и будем про них уже говорить. Итак, значит, часы я распаковал и про Geia Watch расскажу. Значит, это группа, да, часовая, находится в Шэньчжэне. 30 лет уже производит часы, 800 сотрудников, 2600 магазинов в 800 городах Китая и мира. Они продают свои часы, в том числе в Нью-Йорке. И даже есть на сайте фоточка, где этот магазин, значит, находится и рекламируется. Так что очень серьезные ребята. Есть медали за дизайн, берлинский дизайн, французский дизайн. Короче, много всего у них. Уже история богатая. И давайте уже про эту модель тогда смотреть. Ну что ж, значит, линейка эта называется Luminous, да, серия. Часы с автоподзаводом, конкретно эта модель Rainbow Case, ну сами понимаете, здесь все цвета радуги, много всяких камушков, как они заявляют, это искусственные бриллианты, причем в огромном количестве, их 56 одной формы, значит 88 другой, 52 третьей, короче дофигища. И знаете, что я думаю? А давайте мы эти часы разыграем. Вот такой будет огромный карабас. Вот эти часы такие блестящие. Rainbow, Geia. Все будет по красоте. Обязательно подписывайтесь на телеграм-канал. И там эти часы мы разыграем. А теперь мы продолжаем с ними знакомиться. Значит, сталь 316L по корпусу и браслету. Куча искусственных брюликов. Значит, референс у этой модели... Ну, собственно, вот у вас сейчас на экране. Ритейл 599 баксов. Сапфировое стекло изогнутое. Посмотрите, трехмерное и очень сильно изогнутое. И корпус здесь изогнутый. Но корпус такой немножко подрешармильный. Дальше суперлюминово здесь на кончиках стрелок и на метках. Собственные разработки калибр, как заявлено. Ого, он такой прям скелетонированный, ротор такой интересный. Прикольно, прикольно. Значит, здесь 60 часов запас хода и заявлено, что точность плюс-минус 10 секунд в сутки. И что касается водозащиты, то там, в общем, 5 атмосфер, да. Ну, здесь вот вообще water resistant написано. Короче, руки помыть можно, да, и не больше. Есть система быстрой замены браслета, есть система быстрой замены на обоих ремешках в комплекте, так что это шикарно, потому что будет удобно все менять. Ну, давайте по размерчикам пройдемся, потому что, согласитесь, это немаловажное. У нас, значит, 46,9 ширина, длина по корпусу, здесь бочка у нас, да, бочка, 51,3. Высота, думаю, будет приличная, 16,6. По браслету сколько здесь? 22, наверное, да? 26. 26. А в тонкой части 18. Окей, не маленькие часы. Но поскольку у них нет ушек, я думаю, на запястье будет норм. Мое запястье 18,5, ну такой, да, оверсайзик, но как и решармили всякие, да, в таком форм-факторе.
Нормально. Если вы любите оверсайз часы, то почему, собственно, нет? Ну, здесь еще прям такой люкс, тут прям лакшери, тут вообще по красоте просто все блестит. И главное, вообще переливается. А? А? Сразу понятно, кто в толпе батя с такими часами-то. Напишите, нравится вам? Обязательно напишите. И обязательно участвуйте в розыгрыше. 196 грамм, кстати, не так уж и тяжело. И вот еще хочу посмотреть по браслету. Кстати, есть разные вариации этих часов. Это вот самая такая типа люксовая, да, где много-много брюликов. Можно более спокойную версию выбрать, если вы хотите, как говорится, скромнее надо быть, да, если... Так, значит, ну, сантиметра 3. Запас не такой большой, и то есть на супер большую лапу не подойдет. Но, правда, в комплекте есть еще каучуки, поэтому, если что, можно будет каучуками побаловаться, да. Вот давайте посмотрим. С красным, мне кажется, будет ярко, да. Да, с красным хорошо. Так, спортивненько. А с черным? С черным более сдержанно. Но с учетом того, какой здесь циферблат и какой здесь корпус, я думаю, в принципе, пофигу. В любом случае, часы будут очень-очень яркими. Но на черном уже чуть более сдержанно. Я думаю, что мне эти часы больше нравятся на каучуке. Наверное, я бы предпочел красный. Значит, давайте пройдемся теперь по браслету сначала. Потом к сложному перейдем. Значит, браслет здесь достаточно такой, с короткими звеньями. Центральная часть зеркальная полировка, есть зеркальная полировка на гранях браслета, он достаточно гибкий и достаточно удобный. Кстати, браслет хорошо сделали, и застежка бабочка тонкая, да, то есть, в принципе, при желании можно и на каждый день. И, как я уже говорил, есть система быстрой замены. Корпус бочкообразный, достаточно массивный. Вот тут алюминиевая накладка на заводной головке. Она не завинчивается. Да? Можно здесь вот перевести стрелочками время. Есть боковые накладочки. Тут верхняя часть зеркальная полировка. Вот такие вот тут интересные. Да? У нас накладки с одной стороны, с другой здесь G-Max указано. Ну, корпус достаточно симпатичный. Сатинирование вертикальное такое прям. Кстати, неплохо. И дальше у нас идут уже здесь вот камни по ранту, и дальше камни идут по уже циферблату. Циферблат объемный, циферблат скелетонированный, причем такая техноотделка здесь, никаких украшательств нет. И все такое черненое, плюс люминофор, плюс опять же камни, плюс метки часовые. Но объемность здесь чувствуется. Единственное, чем мне не хватает, конечно, непонятно сколько время, потому что с читаемостью, как и у всех подобных часов, здесь есть определенные вопросы. И плюс скелетонирование, плюс много всего на циферблате, и плюс, как вы понимаете, ну, здесь стрелки полированные, стрелки в тон. Стрелки полированные, основная часть матовая, но тем не менее все равно в тон. И вот тут два на таких наконечничках, где часы покороче, подлиннее минуты. Поэтому, ну, давайте, положа руку на сердце, вообще подобный типаж часов — это не про читаемость. Это всегда про, во-первых, дизайн, а во-вторых, то, что вы хотите людям показать вашими часами. То есть вы хотите, вот, чтобы они у вас, да, блестели, все было видно издалека, чтобы они были крупные на запястье. Все. Время — это уже вторично. Даже Константин Чайкин об этом говорит на своем сайте. Поэтому как бы вот ваше заявление, да, и здесь оно прям чувствуется. Поэтому да, время можно определить, присмотреться и определить, но здесь оно, конечно же, не главное. Мне нравится, кстати, задняя часть в этих часах. И, наверное, это главное, что мне нравится в этих часах, это именно, посмотрите, как сделан сзади механизм. Очень приятная такая серая, да, здесь покрытие. Частично, опять же, скелетонировано, все хорошо видно. Ротор красивый такой, здесь еще есть вот этот спутник, да, на заднем стекле изображения. И, кстати, прикольно. И знаете, я вот сейчас подумал, что мне бы эти часы вот в таком сдержанном виде и спереди, чтобы вот брюликов не было, чтобы вот всего вот это было бы бомба. Это было бы прям очень круто. Супер. Но здесь самая такая яркая, сочная вариация. Кому-то, возможно, зайдет, поэтому, конечно же, обязательно участвуйте в розыгрыше. Но сделано все достаточно приятно. Вот и по циферблату, и по корпусу. Прям, ну, прям впечатляет. То есть, если стилистика часов для вас, то сделано окей, прям хорошо. Ну и что же, давайте. Ого, ну вы посмотрите, а. Роскошь.
Роскошь. Да, вот тут заводной барабан на 60 часов. Кстати, приятно, вот циферблат исполнен прям шикарно. Это не только касается, конечно, камней, да, но и в целом по изготовлению здесь класс. Да, ну, пожалуй, самые богатые часы за всю историю канала. И давайте глянем. Вот здесь уже прям полная противоположность, да, полная противоположность. Окей. Что хочу сказать по итогам. Понятно, что модель совсем не для всех. Но, с другой стороны, как раз тот, кто вот хочет что-то подобное, как раз вот таки он вполне может обратить внимание на именно вот эту вариацию дизайна от Geia. А я думаю, что здесь можно подобрать разные сочетания по циферблату, то есть можно более сдержанную модель взять, можно вот такую самую разухабистую, да, как сегодня на обзоре, поэтому здесь вопрос вкуса. Не забывайте участвовать в розыгрыше этих часов, а у меня на этом все. Всем пока, с вами был Дэн, увидимся.